Житомир, знаєте, де ми зараз? Ігор, де ми? Де ми знаходимося? Ми, ми знаходимося біля біля музичного драмтеатру імені Івана Кочержі. Тільки ми з заднього входу, бо тут дивіться, який автобус до нас приїхали маски шоу І вже зараз ми вирушаємо дивитись, які ж нові постійно. Ні, справді маски маски шов. Ми дивилися ще я маленький був, пам'ятаю, дивився це. Такі маленькі, а це було дуже давно, давно, давно от зараз почуємо, чи буде нас ти Сейчас выдадим кусался, мы уже бежим, мы уже бежим оттам, что холодно на дворе. Барского, а там а так классно. Побачиме. Привет. Привет. А как тебя зовут? Катерина. Ничего, что я на ты. Нет, ничего. А, ты пришла на что? На маски шоу. Нравится тебе их творчество. Очень. Э, сколько они лет уже? 30 лет. 30 лет? Я думаю, что да, потому что юбилейный концерт. Ну куда мне концерт. концерт. Я про ты на квартал. Крапка, центр 95 квартал квартал. Садыски, ребятки, да, классные актеры, старые уже провернее часа. Здрасте вам. Здрасте вам. Вы пришли да, на что? Таки да. Вы с Одессы? О. -о, -о, -о. Расскажите анекдот. Одесса. О -о -о. Ну, в Одессе ходят обычно специфические, очень интересные анекдоты, где вы сохнете белье, на и духовка, Бора, Бора, выйди с моря, или боре, боре иди покупайся в море, а что уже, что я, я бабушка уже писать хочу? И слова не понял, но прикольно. Твоя любимая шутка, их помнишь? Да. Какая? Там, где шел лесник и подстрелил эту утку второй раз в голову, она восстала, как терминатор. я вам 95-й квартал выступаю. Какой 95-й? Это же Это маски. маски шоу. Вы маски уже тут устраиваете среди нас. То я вам рассказываю. Классно, очень хорошо, молодцы ребята. Делив такой приятный. Я его сразу не знала, конечно. Да, ну все а не знала. Без грима? Не, он с гримом все равно. Сначала он выскочил, а потом уже что-то неожиданно было. Интрига сразу создалась. Ну, в общем, классно, да. да. Барский. Вы ну, как считаете, эти маски шоу, приезжают на выклик, такие с автоматами, схожи на этих? Нет, эти лучше. Эти лучше однозначно. Да. Смотрите, боятся меня. Не серьезно. Не серьезно? Не серьезно. Нравится вам выступление? Да, да, мне очень понравилось выступление. Мы довольно редко бываем в театр, к сожалению. Мы из Херсона, ваши гости Житомира. Нам посчастливилось именно попасть в ваш театр. Вы далеко ехали, да? Да, мы из Херсона. Есть кинотеатр, есть театр. Просто попадаем редко. Расскажи мне, тебе подобается, как выступают на сцене? Подобаете? Да. А что подобаете наибольше? Маски. Как вам выступление 95-го квартала? Это не выступление 95-го квартала. Чего у нас разводите? Мне сказали, 95-й квартал приходит. А кто выступает? Вам, вам продали паленые билеты. Маски шоу? Да. Нравится вам? Да, очень. А когда маски шоу э вылетают где-то наряд приезжают, нравится вам такое шоу? Мы себя ведём хорошо. <решко> хорошо. Какой у вас наиулюбленіший момент з маски шоу є? Ой, там багато, там же і в партизанах вони і кругом є, та і це саме. І що де? І де ще? Не знаю. Зразу ну, так і не спомню, що з промтом. А можно мы пойдем уже дивиться? Вот он, тут. Вот он. Да? Вот он два ты. Супер, то у вас выходит. Одесса да. – столица юмора, то Житомир с чем ассоциируется? Боже, вы такие вопросы задаете. С чем? Ну, по-моему, мороженое у вас делают, нет? Да. Делают? А мороженка наша? Да. Сегодня нет, а мы сейчас это исправим, кстати. Да, и у вас еще делают носочки, чулочки, да? Так. Именно этими славятся Житомир. <laughs> Дорогие советские друзья, вам нравится у нас Яфония, но может быть у вас есть какие-то пожелания. мы таким кто-то, по-моему, тогда Сережа зарядил, кто-то говорит, да, э -э, Марико-сан, у нас э, есть одно пожелание, дело в том, что у нас нам не хватает немножко денег, гонорара, э -э, но мы привезли с собой чертежи подводной лодки, вы там скажите, кому надо, потому что денег не хватает. И вторая просьба, если можно поехать на завод пивной асахи-бир, и скуп... мы можем там отработать даже спектакль, но ну, пусть нам разрешат искупаться в чане с пивом. Хорошо, Сережа-сан, сказала девушка, через два дня подошла и сказала, Сережа-сан, вами интересуется. Как-то я это, снимал маски в ГАИ, и там мы построили такую будку, декорацию, которая была установлена на натуре, мы ее должны были разбивать. Ее э, на киностудии по блокам изготовили. И в день съемок э, смонтировали очень быстро, где-то часа за два. И когда монтировали эту будку, значит, приехал, это 96-97 год был, ну и там приехала братва вот из этого района, говорит, мы не поняли, что такое, что здесь. А наши эти рабочие декораторы такие с юмором, это же Одесса, они говорят, ну мы тут точку будем ставить, ресторан будет здесь работать, там ночной клуб. Они говорят, как, что за ночной клуб, почему там с нами не согласовали, мы сейчас позвоним своему там пахану, были тогда же поделены эти районы, вот. Ну давай звоним. Ну, пока они там собрались, а мы уже там подогнали технику, там автомобили такие с тросиками трюковые и камеры уже поставили. И они кто приехали там со своим этим главным э, ракетиром, тут смотрят милиция кругом, это ГАИ, они такие обалдели, так что-то за, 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 затихарились, камеры стоят, и не, не могли понять, что это как, какое-то там, может быть, э, такая хроника криминальная снимается. И э, потом вдруг смотрят, увидели там меня в кадре и э, с из актеров Олега Емцева. И так, а, так это маски шоу прикалывается. Ну, молодцы, пацаны, развели, вы нас на уши поставили. Ну, такое случалось там, брату даже разводили криминальную, местную, пугали. Тин-тин-сирим. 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 тин нет, это так и да, давайте вопрос. Мама, <реклама> все крещено, мы вам придем привет. И ровно салфи. Мана, мана. Та-та. Ра -ра -ра -ра. Ще, друзі, з вами була передача селфі плюс. Ми е -е, в Кубі. Ми в Клубі, тому що в клубі, а в клубі. маски, маски в Кубі. Ми не в клубі, ми сьогодні в Кубі. Ви разом з нами щойно побачили. Ми насправді на ну, сміялися. Вони дуже класні. Ма -ма -ма. Дуже класні. Та-та-ра-ра-рам. Залишайтеся з нами на телеканалі Яска 1 уже наступного понеділка. Салфі Плюс разом з вами ввечері, десь в якомусь дуже гарному позитивному місці. Будьте з нами, побачите. Ми ще самі не знаємо, де ми будемо. Ми вас дуже любимо. Побачимось. Манамана. Мана.